Проводить в последний путь нашего соотечественника, бывшего сотрудника СКБ Абхазии Даура Хмелева пришли президент Асламжане, вице-президент Бадра Гунба, военнослужащие, представители общественности, его близкие и друзья. Даур Хмелев погиб в зоне СВО при выполнении боевой задачи. Даур участвовал в освобождении Донецкой, Луганской, Запорожской областей, города Мариуполя. Был в должности заместителя командира батальона. Его позывной «Питер» был широко известен в зоне проведения специальной военной операции. Он погиб 26 мая при выполнении боевого задания. Даур не бросил своего товарища и при попытке спасти его был смертельно ранен. Его преданность, непоколебимый дух вдохновляли всех. Даур очень любил Абхазию, которую он считал своим домом. Последним его желанием было быть захороненным именно в Абхазии, рядом со своим отцом. Даур Хмелев родился в Ленинграде в семье военнослужащего Валерия Хмелева и Ларисы Бганба. Родители дали ему благородное воспитание. Даур окончил Российский государственный педагогический университет имени Герцена. Он мечтал жить и работать на своей второй родине, где получил первые азы воспитания в духе Апсора. После окончания учебы он приезжает в Абхазию. Являясь гражданином Абхазии, Даур Хмелев с большим воодушевлением начал службу в органах госбезопасности. За годы службы зарекомендовал себя ответственным сотрудником. Неоднократно был отмечен благодарностями и грамотами СКБ Абхазии, так и ФСБ России. Я бы хотел подчеркнуть черты характера, которыми отличался Даур Валерьевич. Это прежде всего его воспитание. Воспитание, которое в нем совместило русского народа, уроженца города Санкт-Петербург, и абхазского народа, воспитание матери, воспитание дядек со стороны матери. Имея хорошее, блестящее образование, имел много возможностей трудоустроиться и продолжить свою служебную карьеру в Российской Федерации. Но местом первой службы Дауром Валерьевичем было избрана Абхазия, принести свою пользу после кровопролитной Отечественной войны народа Абхазии, помочь народу, помочь нам всем в установлении стабильности, безопасности и процветания нашего народа. Вот на этом пути неоднократно отмечались его принципиальные качества, самоотверженность, крепкий дух. К сожалению, сегодня мы героя отправляем в последний путь. После женитьбы Даур переезжает из Сухума в Санкт-Петербург. Где бы он ни работал, всегда отличался своей честностью, порядочностью. До мобилизации Вооруженные силы России проживал в Москве. Работал главным специалистом группы управления авиационной и транспортной безопасностью авиакомпании «Россия». Даур Хмелев в школьные и студенческие годы занимался боксом. Был кандидатом в мастера спорта по пауэрлифтингу, мастером спорта по легкой атлетике, мастером спорта по силовой атлетике. Друзья Даура Хмелева вспоминают его как человека высокой чести. Даур был замечательным, чистым, добрым и в высшей степени справедливым человеком. Он был нашим учителем, был наставником жизни. Но в своих наставлениях он никогда не говорил слов, никогда не поучал. Он делал дела и совершал поступки. И этими поступками, демонстрируя нам, что такое быть человеком, так и в зоне проведения специальной военной операции, сплочая вокруг себя людей, солдат, офицеров, сплочая вокруг себя подразделения, он привел множество ситуаций к победам, сохранил множество жизней, как гражданских, так и своих боевых товарищей, не жалея своей. В зоне боевых действий специальной военной операции Даур Хмелев командовал ротой. Был дважды представлен к ордену Мужества. Указом президента Российской Федерации он награжден этой высокой государственной наградой посмертно. У Даура Хмелева остались жена и 2 детей. Алика Тарапшзаур Кварчия, Абхазское телевидение.